подготовили вечерний фейерверк в виде баллона, газового баллона, который целый и который сейчас должен взорваться просто. И вот смотрите, что это будет. Страшно снимать, если честно. Ну, я думал, будет много огня. Оказалось, что просто пыхнуло и все. Фигня, да? Да, что-то огня не было особо. Я уже пошел прятаться за деревья. Ну да. Ну видишь, он разнес все. И звук, кстати, этот громче был. Да. Это как так. Похоже, канистра с бензином будет интереснее. Да, слушай, ну это все-таки взрыв был такой серьезный. Это. Он и сам целый тоже остался. Просто газ вышел и все. Просто вышел газ. Не повторяйте это дома, пожалуйста, никогда. Мы сделали это рядом с водой. Да. Да. Пишите в комментариях, если вам интересно, чтобы мы взорвали канистру с бензином. И если вам это интересно, то перечисляйте деньги на канистру с бензином. Ой, ну я шучу, конечно. Да. Ну вот и все. А это поселок Жигули, недалеко здесь расположен. Вон там Молодецкий курган, а там поселок Жигули. Все.